Основатель и руководитель уйгурского движения Рушан Аббас получила информацию о своей сестре, с которой не могла связаться на протяжении 21 месяца. Радио «Свободная Азия» провело расследование и выяснило, что ее сестра Гульшан Аббас была арестована китайскими полицейскими. Доктор Гульшан Аббас вышла на пенсию по состоянию здоровья, работая в больнице Нурбак Петролиум в столице Восточного Туркестана, городе Урумчи. Женщина пропала в сентябре 2018 года, через неделю после выступления Рушан Аббас в институте Гудзона, которое было посвящено геноциду и беззаконию китайских властей в Восточном Туркестане. Кроме сестры, под стражу была взята и тетя Рушан Аббас. Основой для ареста послужило то, что Рушан Аббас стала на защиту прав человека в Восточном Туркестане и возглавила уйгурское движение. Специалисты считают, что Коммунистическая партия Китая отдала приказ об аресте Гульшан Аббас, чтобы запугать Рушан Аббас и заставить ее прекратить свою деятельность. Стало известно, что международное сообщество создало политическую коалицию против Коммунистической партии Китая. Альянс был создан для защиты прав человека и человеческих ценностей в связи с беспрецедентными попытками Китая подавить существующую в мире безопасность на уровне насилия и диктатуры. В заявлении создателей коалиции отмечается, что для обеспечения выполнения своих обязательств и противостояния бесчеловечной политике Китая, которая наносит урон всему миру, была создана международная парламентарная система. В коалицию входят Австралия, Канада, Европарламент, Германия, Япония, Норвегия, Швеция, Великобритания и США. Представителем коалиции в США является сенатор-республиканец Марко Рубио. В консультативном совете коалиции занял место и руководитель Уйгурского исследовательского института доктор Аркин Акрам. Секретарем коалиции была назначена активистка Рахима Махмуд, проживающая в Лондоне. Китай отверг обвинения в сокрытии информации об эпидемии коронавируса нового типа и заявил, что за весь период эпидемии был прозрачен и своевременно информировал мировое сообщество о ситуации в стране. Согласно информации, опубликованной агентством Bloomberg, глава пресс-службы Государственного совета Китая Сюй Ли провел пресс-конференцию по данному вопросу. Ли сделал следующее заявление. Некоторые иностранные политики и средства массовой информации обвинили Китай в создании вируса и политизировали кризис. Утверждения о том, что Китай является источником вируса и скрывает подробную информацию, являются необоснованными. Появление коронавируса в Китае усилило напряженность между Пекином и Вашингтоном. Дональд Трамп не раз обвинял Китай в сокрытии информации о вирусе. Мэр Нью-Йорка Билл де Блазио объявил, что бюджет, выделяемый полицейскому департаменту, будет сокращен в связи с гибелью Джорджа Флойда. Де Блазио не уточнил, насколько сократить средства, выделяемые для департамента полиции, которые до сегодняшнего дня составляли $6 миллиардов ежегодно. Мэр города сообщил, что урезанные средства будут направлены на улучшение социальных услуг. Сотни израильтян собрались у дома министра общественной безопасности Амира Охана для того, чтобы опротестовать израильскую полицию, виновную в убийстве палестинца Ияда Халака, у которого был синдром Дауна. Вчера премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху выступил с заявлением по данному вопросу. Безусловно, это трагедия. Полиция несправедливо отнеслась к человеку с аутизмом, и я надеюсь, что этот инцидент будет тщательно расследован. От имени всех израильтян хочу отметить, что мы разделяем потерю семьи погибшего, сказал Нетаньяху.